Про все эти технологии Вы должны знать, что это не год, не два И мы их перепробовали И боком, и с боком, и так далее Вот мой еще коллега сидит, Андрей Башин Мы только по одной Европе Проехали тысячи километров И побывали на этих пасеках Кто этим занимается То, что вы спросили, задали конкретный вопрос Вы делаете две работы Вы все правильно сказали Они отстроят, нет вопросов Мы его порежем Будем все в мигу с ног до головы Потом нам тогда должны ее обратно засунуть И своевременно да. да, дать им застроить Чтобы оно не текло А вот, то что Василий Алексеевич Показал вам Вот этой упаковкой, этой рамкой Можно футбол играть И она не потечет, ничего не сделает Это же наша, украинская матрица Которую мы сделали И калиброванный вес Самое главное, Стрихот. что мы добились до 7% Веса вы понимаете? Топорин 4%. Топорин 4%. Поэтому у нас, мы помоложе, наше поколение, но у нас есть кто учиться, понимаете? И вот эта преемственность поколений Топорин, это 250 грамм. Топорин сделал первым 330 грамм и добился 5 процентов, 4, процента отклонения. Это очень большая работа. Здоровья. Поэтому мы пробовали и вощинную, и безвощинную. Без мужчин, конечно, но это высший пилотаж. Мы его вот перешли на вощину, Сразу вот скажу почему. Это промышленность. Это масса. Это количество. Я думаю, я это, ответил. Это да? И решается вопрос транспортирования и упаковки сразу.